Щеголев Павел, ученик 7 класса школы села Нижняя Редь Черемховского района Иркутской области. Басня «Паук и гром». Перед окном был дом, ударил гром, и со стены паук. Вдруг стук, упал, лежит, разинув рот, оскалил зубы, и сквозь губы вот что кричит: когда б ослом я создан был весом, ходил бы лесом, меня бы гром, тряся окном, и дом с стены не мог стряхнуть. Нас чаще с высоты стараются сопнуть.